Всем доброе утро. У нас воскресный день, воскресное утро. Мне сегодня позвонили, сказали, что я могу быть на телефоне, не приезжать на работу. Так что мы решили воспользоваться этим, пойти прогуляться. С утра у нас прохладно. Было утром, в 4 часа было где-то около 3 градусов, а сейчас вот немножечко прогрелось до 7. Ты как-то полегче оделась, мамочка? Это я? Или я? Теплая? Ты не замерзнешь? Нет, и там, я каждый утро Ну, смотри, может, я что-то так по привычке рано утром уезжаю, еще градуса 2-3, так я такую курточку чуть-чуть потеплее одеваю. Вот, но заодно посмотрим, что тут народ украсил к Новому году. А днем плохо видно. Ну, ничего. Деда Мороза тут повалюшку с утром. Дед Морозов, Повалюшка, это все, кто вот воздухом вот эти фигурки надуваются, они с подсветкой вечером горят, а утром все лежат на передних двориках. Ну вот по утрам, конечно, ощущается приход зимы. Прохладненько, морозно, но солнечно. Там нам кто-то к нашему мусору еще лампочку свою подложил, решил, у вас тут все равно мусор лежит. Пусть и наш тоже полежит. Надо будет выбросить сегодня мусорку, эту лампочку. И я, наверное, закажу на сайте, чтобы у нас вот этот крупногабаритный мусор вывезли. Как раз сейчас конец года, чтобы нам в этом году использовать этот сервис. У нас, по-моему, 1 или 2 раза в год можно такой крупногабаритный мусор, который в бачок не влазит, можно заказывать, и компания просто приезжает на таком мини-траке, и они забирают, если вот что-то такое большое, какие-то панели там, или такое длинное, что в бачки не вмещается. Может быть, много мусора, там кто-то там ковры поснимал, там, или перепланировку какую-то делал. И они это все... Вот у народа тоже, видишь, кто-то вынес, прибарахлился, видно, к зиме, ой, к праздникам, наверное, новое что-то. Да, купили новую, может, мебель какую-то обновили, и сейчас народ выставляет свое износившееся все добро. У нас на работе девочка тоже сейчас ходит, собирает, говорит, если у кого-то есть такие новые, может быть, одеяла или, ну, слегка использованные, но ну, в таком виде более-менее. Одежда детская. Нет, она, говорит, для бездомных. То есть она собирает там еду собачью для бездомных. Ну, в том плане, что у многих собаки, но у них нет возможности покупать еду в магазине для своих собак. Вот, и таким образом, ну как... О, это у них зацвела хризантемка, я думаю, что они украсили желтенькими цветочками. Кустик такой, который мы как у нас, да. Ага. который сейчас облистывает. Да-да-да, точно. Похоже. Они его не подрезают, он сидит и всё. А наш там облиствился. Надо сегодня посмотреть, там уже в тепличках что-то выросло. Может, там уже салаты срезать можно? Да, там Да? Там уже пару сантиметров. Ну, уже тоже. Видишь, вон народ тоже что-то. Там помидоры, по-моему, они посадили где-то в ноябре или... Ну-ка, дай-ка, я в очках. Ага, цветут помидоры, мамочка. И вон баклажаны или что-то у них. Картоха посажена. Ага, на переднем плане вижу картоха. Угу. Ну, это какой-то экспериментальный у них какой-то. Экспериментальный участок. А что, много ли надо? Он с удовольствием снял там пару штучек, и ладно. Да. Вчера меня весь день, я вчера за начальницу на работе была, так меня весь день вчера чем-то подкармливали. Девочка одна привезла с корейского магазина интересное такое блюдо. Такое тесто не тесто, оно вроде как боза не боза, да, но такое вот тесто не поймешь. Оно вроде и не печеное, и не вареное. Ну вот в таких азиатских магазинах продаются. Вроде как тесто, а внутри нафаршировано там такое мясное с какой-то там барбекю соусом, с чем-то еще таким. И такая вот как плюшка, булочка такая, что ли. Она говорит, ты сверху влажной салфеткой накрывай, потому что оно было такое, ну, после холодильника холодное. Влажной салфеткой оборачивай в микроволновку где-то на минутку-полторы, и потом можно кушать горячим.
И что интересно, вот по виду оно вот как тесто вроде бы казалось, как, ну, вареное, ну, оно не вареное, даже и не печеное, вот. Но когда разрезаешь, это тесто достаточно такое пышное, что интересно. И по вкусу оно приятное, заварное, не заварное, то есть даже я не знаю, как его назвать. Кроты, да, или эти тоже, вот, смотрите, какая у них вдоль заборчика, там дырок нарыли. Так, главное, чтобы к нам не дорылись. Мы уже своих отвоевали. Вот, так что мне понравилось. Как-то она называла этот хлеб, но я забыла, как он как-то называется, какой-то там хлеб какой-то, в общем. Надо будет мне у нее узнать. Я у нее спросила, она говорит, в основном вот в корейских магазинах, говорит, продается такая. Вот, а потом меня стали тортом кормить. Я говорю, слушайте, у меня же понедельник взвешивания, а вы меня тортом кормите. Шоколадный торт, но я не устояла, правда. Утром было, это как раз часов 9, было в 10. Я говорю, ладно, кусочек съем с кофе можно. Как, пойдем прямо? Пойдем прямо. Угу. Вот, и я кусок этого торта умяла. Думаю, какая же тут диета. Вот. Потом врач пришел на следующую смену, притащил целую гору шоколадок всяких. Вот, с печенькой. Нет, ну такие новогодние, знаешь, с мятные, шоколад с мятой, там такой вот, Крисмас, под Рождество такие вот. Вот, ну, естественно, мы еще и шоколадками загрузились. Вот. А потом еще пришла девочка, и вот то, что вот эту банку, вот они выращивают свои яблоки, у них как тоже есть там такой сад, у нее огород есть, все. И она закрутила банки с корицей, такой, они слегка приваренные, ну так с лайсиками такими, как это, такими слоями как бы немножечко нарезанные яблоки. Для того, чтобы можно было вот пироги, вот они делают такая песочная корочка, сверху ложат вот эти яблоки с корицей, там совсем таким вот, немножко они вроде бы как не вот, есть такой у них applesauce, да, когда как паста такая яблочная, что-то нашего яблочного пюре. А здесь такие яблоки с кусочками, но в собственном соку немножко приваренные. Вот. И тоже такие баночки, она такие тоже красивые эти вот, всем с сердечками повесила там для каждого человека, что вот Merry Christmas. Вот, так что я... Боятся, что ее посадят? За что? А как же этот рекламирует блогер Брежнев? Брежнев, ну так больше Брежнева слушать, так вообще лучше никуда не выезжать. Да, конечно. Нет, нормально люди вон выращивают. Вот. И тоже вот эту баночку, так что мы, может быть, на Рождество себе сделаем такой пирожок с яблочками вкусный. Вот, что еще, чем нас еще кормили? Ну, день был такой, как интересно, такой интересный достаточно в плане посетителей, потому что мне приходилось там еще как бы в смотровой комнате этих, и все как на подбор были. Такие ситуации, что у меня глаза на лоб лезли. Я под конец уже говорю, все, хватит, на сегодня надо уже, когда там следующая смена приходит, потому что уже у всех пар шел с головы от наших посетителей. Ну, молодые девушки, мало, ну как, не то чтобы малообразованные в плане беременности, в плане того, как, что нужно делать. Подружка ей сказала, что на сроке в 35 недель можно себя стимулировать, чтобы родить ребенка. Вот она решила себя простимулировать. У меня уже чуть руки не дрожали, честно говоря. Я говорю, ну как так можно? Ребенку еще 5 недель расти, развиваться. Говорю, ты хочешь, чтобы он провел свое там 5 недель этих остаточных на кислороде с большим риском каких-то осложнений? Вот. Ну, в общем, короче, приходится параллельно образовывать молодых девочек. Она говорит, а у меня подружка так делала, она родила в 38 недель. И я говорю, ну, родила подружка в 38, а у тебя уже схватки начались. А вот решила, чтобы свое тело подготовить, чтобы там до 40 недель, до 41 не ходить, чтобы вот родить. Муж у нее на деплойменте, сейчас в командировке. И я говорю, ты что, хочешь родить без мужа? Ну вот, мамочка, бывают такие случаи, что у меня, честно говоря, из-за того, что еще, знаешь, как такой опыт с Николь, то у меня уже внутри я себя так сдерживала, чтобы объяснить ей спокойно, доходчиво, что ну, ты неправильно поступаешь. В смысле мало? Ну, сейчас же ничего не горит. Я когда вечером еду, вот видишь, везде лампочки горят на домах. В смысле лампочки украшены. Вот. О, у меня пар со рта идет. А вон апельсины поливают.
Будут апельсины во льду. Мороженые апельсины. Декабрь месяц, пожалуйста. Так у них как раз самый срок созревания. Вот, мамочка, где надо веточек надыбать. Чего, апельсины? Ну, если бы люди вот обрезали бы свои веточки, или вот на том апельсиновом дереве. У меня просто появилась идея, как-то такая бредовая, может быть, немножечко. Наш лимон, то, что я подрезала, у меня очень много таких вот, ну, как бы отрубочков веточек, которые подрезала. И к ним привить вот именно апельсин. И получится, на нашем лимоне будут расти апельсины. Но не все ж нам одни лимоны есть. Можно и апельсины тоже. А то как-то у людей апельсины, а мы все одними лимонами питаемся. Вон, видишь, как игрушек навешали на гараж крупных. У меня была лямпа. Вот тоже там, видишь, елочки две стоят, тоже красиво там. Это, наверное, сосульки вот эти. Видишь, Да, это сосульки, которые такие вот, они синим, и такое ощущение, что вот они падают там, но они когда... светят. Да. Когда я здесь, я иногда, бывает, на светофоре поворачиваю на эту дорогу, если я вижу, что светофор быстрее сюда загорается. И по этой улице, когда проезжаю, вечером красиво здесь. Тоже, когда дома горят. Вчера, когда ехала, тут где-то или здесь, или вот там вот гараж был открыт, у них рождественская... Смотри, тут снеговик не валяется. Не валяется, да. Вот, у них рождественская музыка какая-то играла там, так, внутри фонарики какие-то в гараже светились. Ну и у меня такое сразу такое было ощущение рождественское. Вон тоже снеговичок на улице. Пансетия. Рождественское дерево. Ага, пансетия тоже. Надо сегодня, кстати, наши горшочки полить, да. Сейчас как раз немножечко теплее будет, но не сильно жарко. И вон тоже снеговички с Дедом Морозом на входе. Народ спит, воскресенье. Да. А я сегодня, когда собиралась уже на работу, там завтракала, где-то 4 утра было, слышу, у меня телефон трынь, трынь, трынь. Я думаю, дай-ка я проверю, что там. С одной стороны, я знала, что я сегодня за начальницу должна быть. Я вчера была. Думаю, ну, навряд ли дадут выходной, раз я сегодня буду как заведующая отделением, так скажем. Вот. А потом смотрю, сообщение приходит, она говорит, муж сегодня дома на телефоне. Ну и приятно так, когда тебе сообщает утром, что можешь быть дома. Да. Хуже, когда просыпаешься утром, а у тебя трынь-трынь, и у тебя выходной день, и тебе говорят, слушай, давай-ка ты на работу выходи. Да. Ну, хорошо, что там сегодня как раз девочка на смене, которая тоже может быть начальницей, тоже в моем звании. Потому что вчера день такой был сложный достаточно. К концу дня уже там тоже экстренное кесарево было. Вот, поэтому, ну, почти всех разродили. Вот, поэтому сегодня там, наверное, людей мало в воскресенье. Одна женщина вроде бы должна... Ой, смотри, слушай, какие там... Можно я подгляжу? Это же такие мандарины огромные. Крупношкуровые такие, видишь? Мандарины. Ага, такие вот крупные-крупные. Это еще может, потому что дерево молоденькое. Не У знаю. нас тут тоже лимоны были очень крупные в первое время. Мгм. Потом они как-то мельчать. Их стало много, но они нет. И вороны каркают. Тоже А вот стойки, товарищ. стойки. Да, но это вот именно такой на каркасе, поэтому он стоит, да. Он не свалился. И он, Олежка, тоже вот как наш. Ну, тут у них всего. И какие-то собачки. Тут пожилая пара живет, я помню. А я, ну, видела, когда они выходили, здесь тоже что-то в цветочках ковырялись. В том доме. Ага, тоже симпатично, да. Рождество – приятный праздник. Мой отпуск вроде бы как мое начальство одобрило, но еще ждем, когда основное начальство одобрит или нет, потому что сказали, что у нас не больше 10% от отдела могут только дать выходной. Это включая те, кто вдруг экстренно заболел или еще что-то. Поэтому дай бог, чтобы никто не заболел. Да. Тут новые все видишь. Ага. Яму зарыли. Все, черепаху съели, на суп пустили. Не знаю. Другого не видно. Так что вон тоже.
Вот здесь бы вот таких вот, ну, конечно, это нужно спросить разрешения у них. Вот, может быть, какие-то маленькие веточки подрезать и тоже на такой привой. В Вонсе я не видела апельсиновых деревьев. Ой, что не Вонсе, а это да, в Фонде ну, в Или строительном. в Вонсе, или в Ну, понятно, понятно. Но там молодые деревья как-то, ну, тоже нехорошо. Магазин приехал, себе веточек наковырял-то как-то непорядочно. Нам все дерево вроде как не нужно, потому что я не знаю, приживутся или нет. А вот деревьев у нас. так мы же, в том-то и дело, мы используем наш лимон, но выращиваем. Знаешь, как здесь же продается иногда яблоня, например, а на ней растет и груша, и слива, и яблоня, и нектарин. То есть здесь... Яблони, хоть бы яблоки росли. Ну так она еще только 1 год, зато у нас 4 азиатские груши надуваются. Да, они полопались. Как, груши полопали? Да, мелкие, полопались уже. Надо вот посмотреть, я это пропустила момент. Да. Чего-то это у них так от радости. Фейс треснул. Потому что они не в свое время. Выросли. Ну, может, им положено. Вон тут видно, что-то какую-то крупную обрезку провели. И уже давно лежит между прочим? Да. Или Да, со двора? Да, не видно, там дерево какое-то крупное, видно, стволы большие очень. Не только он кустарник. Мгм. А вон, видишь, коряшку положили в этот вот, обрезали, видно, положили туда и могут сделать там какое-то такое лампочками дерево. Ну, Тут они, видно, чистку проводят. да. Мгм. Да, все спят. Я даже не посмотрела, во сколько мы вышли, сколько было. А где-то 7:20. Хорошо, так морозно. Такие моменты ощущаются. Приход наконец-то Нового года. Все-таки есть небольшая сезонность здесь, в Калифорнии. Не так, чтобы она доставляет какие-то неудобства, что сильные морозы или вот какое-то такое сильно очень промозглый такой холодный день. А вот именно с утра ощущение прохлады. Ну и днем уже, в принципе, достаточно умеренной температуры. Вот у нас сосед тоже что-то такого домика выстраивал, строил своими руками. Я когда свои эти поставила вазоны деревянные, уже там несколько соседей останавливались. Говорит, это вы вот эти вазоны строили? Говорит, мы видели, что в гараже там что-то строите. Я говорю, да, именно это я и строила. Вот. Здесь вот такой вот кактусовый парк. Сосна какая. Интересно, какой-то участок, да? Такой угловой, вроде бы его особо не используешь, этот, да, дворик такой вот. И он, видно, старый, этот дворик. Здесь Ну, камней таких, ну, может, валуны, да, складывают. так сделано. Это ж как машина сколько должны. Сосна. Сгорела. Сейчас бы какой-нибудь такой в сосновый лес бы, в сосновые боры прогуляться по тропинкам. Да. Медведи спят А под уже. ногами снежок хрустит. Ну, снежок, да, в принципе, тоже можно так, чтобы хрустело. А домой приходишь, каминчик зажигаешь, чашечку какао. Какао. Спасибо, кстати, за кофе, что ты там намолола, потому что вчера не было, и я думаю, утром рано не хочется шуршать этим зернами, думаю, всех перебужу. А сегодня встала, думаю, дай-ка загляну в шкафчик, вдруг мама там намолола кофе. Смотрю, а там целая баночка свеженамолотого кофе, думаю, о, мысли читаю, да. Я чашечку кофе с удовольствием выпила. Здесь тоже, вон, видишь, эти положили на эту каменную речку. И вот эти вот фонарики светятся. А здесь что-то у них упало. А, олень деревянный упал. А американцы, есть такая бригада, значит, рокетинная бригада, они из старого жилья делают новое. И Ну, вот это... показывают на берегу озера. Вот, одна женщина, у нее где-то старый амбар сохранился. Это уже такое звоню. Я бы его костер разбила. Вот. А она попросила этих ребят, да не обязательно. Чтобы тебя Это слышно было. я тебе рассказываю. Отключите микрофон. А он
А она попросила этих ребят разобрать этот амбар, и то, что там более-менее крепкое, там балки, может, какие-то такие толстые, использовать и построить небольшой домик у озера такой, из этого старья. Ага. И они вот это все потихоньку разбирают. Все, что уже не используется, они его выбрасывают куда-то, отвозят вот, на дрова. А то, что крепко, они используют на постройку вот этого домика. И они такой домик сделали, ну, картинка. Вот это старья из этого. И место такое красивое. И я так подумала, вот бы нам такой домик где-нибудь на берегу озера. Ничего, озеро свое вырыем. Нет. Долго ли умеете эскаватор пригнать? Как многие американцы землю покупают и потом просто вырывают, тем более, если там в той же где-то Северной Каролине у них земля глинистая и воды достаточно близко расположены. Ой, это все тот же шкафчик продается, мамочка, ты не помнишь? Да, столик они уже бесплатно Они уже уценили отдают. это мебель. Мы еще подождем, наверное, после Нового года еще дешевле слушай, а станет. шкафчик ничего. Да нет, ну Нет, его ну, если реставрировать-то можно, то, Если ну, реставрировать, вот только это если всё, кому-то нужно. Смотри, вот для реставрации. Если бы какая-то мастерская у меня была, я бы его реставрировала и, конечно, бы привела в порядок. Нет, но здесь уже Если бы он кто-то- бесплатно стоил $30, он уже, конечно, не стоит. Нет, ну да, если Потому что ты бесплатно. еще вложишь что-то на зашкуривание, покраску и так далее, он тебе обойдется как практически такой же новый. А Поэтому... вот в интернете есть же такие сайты, да, ты же сама говорила, где продается что-то старое. Даже не продаются, а просто. Нет, можно найти бесплатно, Бесплатно, да, что там фри забирайте и отдаются, все, да. да. И можно Ну, что-то это делать. Craigslist из них. называется ресурс, Да. и он находится в любом штате, в любом городе. Ты можешь посмотреть, что рядом с тобой находится, и ты можешь найти или бесплатно что угодно, Да. если, ну как что угодно, то есть что людям не нужно. Да. Там можно все что угодно. Кто-то животных каких-то, котят, щенков, кто-то кур, кто-то какую-то технику бесплатную, кто-то какую-то мебель бесплатно, кто-то дрова. Например, спилили деревья, говорит, вот бесплатно дрова, кому нужно, приезжайте, забирайте. А вот, ну что-то из мебели, кого-то там какие-то стулья, может быть, уже не новые, но в зависимости от того, куда их использовать, конечно, если там, может быть, есть какая-то веранда и стулья, может быть, просто нужно их как-то там подкрасить или еще что-то Да, я, сделать, кстати, видела, вот отреставрировать, здесь то красиво. тоже выставляли стулья. Я еще подумала, ой, если бы мы жили, у нас уже дом был такой, какой бы хозяйственный дом большой, как тут называется, Да. фармхаус, да? Мгм. Там сиганул. Да. Заяц, наверное. Вот, тогда можно бы и запросто реставрировать. Они очень крепкие были, я посмотрела. Я просто удивляюсь, люди, которых это есть, выставляют, они ничего не хотят с них делать. Выбросил, да и все. Ну, купил. Ну, они захотели, может, что-то в новом стиле купили, может, обновили. ну, Ему уже может это не быть, да, подходит, тем да. более для таких домов, и даже как наш дом. Нам уже просто нет смысла что-то тащить в дом такого рода. Если Нет, была бы так нам- какая-то большая территория, где-то там Так я про что мастерская, и где говорю, можно я оборудовать про что и шкафчиками, говорю. да. Что у нас Или там ещё- веранда какая-то крупная, или еще что-то, где, ну, нужно заполнить мебелью, еще чем-то, то тогда можно найти достаточно такую добротную мебель, но ее, может быть, просто немножечко реставрировать, привести в порядок. Вот кто-то вот эту вот раскладушку бросил возле, ну там спинка сломана, это другое дело. Если просто была ткань бы содрана, то очень легко это все восстановить. Вот. А некоторые не знают, что и можно перетянуть тканью. Или даже если чуть-чуть где-то ржавчинка, вот это вот можно просто покрыть новой красочкой, он будет абсолютно как новый. Вот. Кому-то кажется, что проще, например, это куда-то вот выставить и отдать. Кто-то бывает перед переездом они много очень выставляют своего, потому что им надо очень быстро вывести все свое барахло. Вот. И они тогда Вот. что-то... Он в повалку лежит какой-то этот неземной житель. Ой, я думала, ты заяц. Ворона. Вот домик наш сосед построил Ага. с Вифлеемовской звездой. Там у него какие-то овечки, Иисус. Ну, они вот эти инсталляции, они продаются, да. Ты тоже родился в Ага. Черне. Да. Вот это вот надо мне, моему уже тут табличку поставили, Фрион. Я даже все запчасти, но надо будет мне заказать, чтобы вывезли у нас эту бандуру. Ее можно было, конечно, еще меньше разобрать, но все равно вот эти стойки, они достаточно большие. Было бы больше места Слушай, у нас. может быть, ее покрасить? Нет, я бы ее забрать могла с собой, покрасить, но хоть дело в чуть-чуть. том, что нам некуда поставить ее. А вот так положили где-нибудь.
И что, будет лежать? Пока лежит, да. Да нет, не то, не все. Скажи, мама, Нет, было бы место на самом деле такое, чтобы можно было оборудовать под такое местечко спортивное, а так у нас там уже никуда оно не смотрится. У нас уже вечереет, пора зажигать камин и елочку. Красота. И сейчас каминчик зажгем. Прям время сюда. Загородка. Есть у меня вот такие вот сосновые палочки, которые я использую. Я их ложу под наше полежко. Это вот полежко, оно горит 3 часа. То есть я специально купила, есть на 4 часа горения, есть на 2 часа горения. Я купила на 3 часа, почему это такой достаточно идеальный вариант, особенно сейчас темнеет где-то вот, начинается уже 4:30, наверное, да, и становится прохладно. И вот если 3 часа где-то вот бывает, если в 5 зажигаешь, с 5 до 8 примерно горит, и мы уже знаем, что у нас точно прогорели угольки, можно тогда задвижечку закрыть. Вот, ну, в принципе, 3 часа горит, где-то там еще немножечко тлеется оно, может быть, там какое-то время. Поэтому мы знаем, до того, как мы пойдем спать, оно уже прогорит. Так. Зажигаю одну, от нее уже зажигаю все свои палочки. Эти палочки пропитаны такой смолистой каким-то составом. Сразу таким лесом пахнет. Chestnuts roasting on an open fire. Сейчас положим. Оно прям ложится таким образом, то что бумага тоже сама по себе она обгорает и как бы позволяет всему полену равномерно разжигаться. Being sung by a choir and folks dressed up like Eskimos. Тепло. Хорошо. Everybody Спинку прогревать. a turkey and Мы тут еще остались. Можно от прошлого. Чуть-чуть не догорело. Руки надо будет пойти помыть грязные. Сразу отсюда жар пошел. we'll find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. Полежки продаются разные. Есть такие, которые очень сильно такие потрескивают с таким звуком, который они так и называются crackling logs. То есть я тоже как-то несколько раз покупала, но они так стреляют хорошо. Так что надо смотреть, аккуратно всегда решетку ставить, потому что иногда они выстреливают и какие-то кусочки вот этого полежка отлетают. Жарко, надо закрывать. Тут уже жарковато сидеть возле камина. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Oh. Бастера покупали, и он обиженный полз под елочку чиститься. Бастер, ты обиделся, что тебя искупали? Да. Ты обиженный мальчик. Song